Acest proiect este realizat cu suportul programului municipal Bugetul Civil Chișinău. Doamnelor și domnilor, acum ne aflăm în fața bisericii, acoperământul Măicii Domnului, iar la 1752 ea a fost zidită, este cea mai veche clădire din oraș și, iată, mai înainte purta hramul nașterea Măicii Domnului, iar acum are acoperământul Măicii Domnului. Biserica aceasta, noi o numim Biserica Vasile Mazarache. De ce o numim așa? Din cauza că omul care a finanțat construcția acestei biserici a fost Mazarache. Deci Mazarache era un administrator, ocupa un post înalt, el era jitnicer, visternic și pe la anul 1750 aproximativ, deci pe el s-a scris o plângere. Legenda ne spune așa, plângerea a fost scrisă și trimisă la Tighina. La Tighina era administrarea turcă, era raia turcească. Și atunci el a fost chemat la cetate ca să dea răspuns. Dar așa erau vremurile și administratorul era un om foarte crud și el a spus așa, că dacă va scăpa viu, dar rar cine scăpa viu, atunci el va construi o biserică. Și iată că el pleacă și se întoarce viu. Și atunci, deoarece a dat cuvântul în fața lui Dumnezeu, el construiește această biserică. Aceasta este o legendă. Teoretic, el ar trebui să răspundă de domnia Moldovei, deoarece ea nu se supunea raialei turcești. Dar, iată, precis nu se știe, rămâne totuși o legendă misterioasă. Pe aceste locuri s-au făcut săpături arheologice. S-a găsit o cetate dacică, deci s-au găsit de asemenea și urminte foarte vechi. Deci către anul 1955 se făceau mari schimbări în Chișinău pe strada Tineretului, cum era înainte. Deci, și acum este strada Grigore Vieru. Și iată că acolo era o biserică de alor. Iar porțile pe care le vedeți dumneavoastră din fier forjat erau la acea biserică. Și atunci s-a luat o hotărâre să se demoleze biserica de pe strada Tineretului, iar deci, ortodoxilor de rit vechi li s-a dat această biserică. Această biserică a fost una dintre puținele biserici care funcționau pe acele timpuri. Mai erau ele câte biserici, dar toate mănăstirile și bisericile cam erau închise. Și noi știm că în Moldova a fost numai o singură mănăstire pe timpul când se răspândise ateismul, da, în Moldova și era mănăstirea, de exemplu, Japca. Dacă să luăm vestigiile care se află aici, aici se află și icoane din secolul al XVIII-lea și este și icoana Sânul Sfântului Avraam. Находимся мы в так называемой Мазаракевской церкви, храм из сохранившихся, самый старинный в городе с этого холма. Начался город Кишинев, здесь его основание вот происходило некогда. Но в данный момент храм является кафедральным старообрядческим. Здесь располагается, кроме того, что старообрядческая община, еще и центр епархии Кишиневской всей Молдовы. Старообрядцы этот храм получили в 1954 году. Два года шел огромный ремонт, неимоверный. Все это запечатлено в фотодокументах, даже в некоторых в переписках того времени, вот когда приходилось и деньги искать и так далее. И фактически старообрядцы сохранили этот древний храм, потому что он разрушался совершенно. Благодаря общине и вот мы его можем лицезреть в наше время. До этого храма старообрядцы жили в Кишиневе давно, имели своих три храма в разных частях города, в основном это центр города. Но когда шла перепланировка города Кишинева, вот по генеральному плану
намеренно, либо нет, это уже дискуссионный вопрос. Вот храмы снесены были, наши храмы. Ну, естественно, велась, опять же, переписка с властями, чтобы все-таки получить какую-то церковь, где возможно будет справлять свои нужды молитвенные и так далее. И вот был, по иронии судьбы, передан этот храм. Почему по иронии судьбы? Потому что интересно, что когда старообрядцам еще во времена Российской империи запретили звонить в колокола, то колокола со старообрядческого храма, который находился в центре города на Пушкина, тогда улица называлась Часовенный переулок, были переданы в этот храм, который еще не был старообрядческим. И спустя 100 лет сюда переехала община уже старообрядческая. Так интересно. С тех пор вот, храм освящен в 1956 году. Здесь вот община располагается. Вся утварь, которую мы видим, иконостас, все иконы, все святыни, они перенесены с тех прежних разрушенных храмов. Потому что этот Мазаракиевский храм община получила пустым, совершенно разрушенным, очень в плачевном состоянии. Здесь был склад какой-то целлюлозы, не знаю, что тут складывали. Были стены заражены грибком и так далее. Вот старообрядцы постарались его привести, во-первых, в порядок. Сохранились росписи. Росписи это вот Мазаракиевского храма. В основном мы можем видеть очень уникальные иконы, на самом деле, потому что это цельный иконостас, созданный на ветке. Ветка – это знаменитый центр старообрядчества в то время в Польше. Сейчас это Белоруссия, недалеко от города Гомель, где протекает река Уза. Там были многотысячные старообрядческие монастыри, которые вот развивали культуру. Иконопись, книги писали. И вот и иконостас, и все иконы остальные созданы на ветке. Чем отличается ветковская икона? Кроме того, что сама икона, вот мы видим, да, это лона Авраама. На ветке украшали иконы огромными окладами, очень богатыми, резными. Это резьба по дереву, загрунтованное дерево и покрытое полностью золотом. Вот это очень отличительная черта ветковской иконы. Это тоже ветка, здесь мы оклады, может быть, не видим такого богатого. Ну, если посмотреть на другие иконы, там опять же вот эти оклады ветковские. Поэтому, то есть, если с материальной точки зрения, как мы привыкли все оценивать, то там уже не только сама икона несет свою ценность, но и вот эти богатые оклады резные. Снаружи мы можем увидеть древние надгробия. В старину, как и сейчас в селах, наверное, если мы увидим, что кладбище располагалось непосредственно возле храма. Так было и здесь, так было и в церкви Константина Елены, допустим, напротив и так далее. Поэтому кладбище здесь очень старинное. Археологи несколько лет назад вели раскопки. Самую древнюю могилу, захоронение, которое они нашли, они датировали 16 веком. То есть это старше, чем эта церковь, могила. Мы можем смело говорить, что до этой церкви была другая, может быть, деревянная. Здесь кипела жизнь. По некоторым источникам был монастырь, но по другим источникам, ну, здесь начался город Кишинев, поэтому вот могилы, которые здесь находили, они относятся к разным народам, не обязательно даже вот к молдаванам. Вот место очень историческое, ценное для всего города, как говорится, поэтому стараемся сохранять своими силами, как можем, вот, не только храм, но и все место. Acest proiect este realizat cu suportul programului municipal Bugetul Civil Chișinău.